продуктивных стеблей кружки, да продуктивных стеблей ну, а так в принципе ну не, нас не, интересует еще раз я видео включил скажи еще раз за вот эти вегетативные ну пока смотрите покажу, вот это необработанное да понимаю, вот пока... необработано да. посмотреть если то есть например раз два три четыре пять шесть семь восемь девять десять одиннадцать растений из одиннадцати растений только раз два э, три четыре ну, вот пятый можно взять, вот этот, наверное, вот рядом, ага. слабенький. Ну, вот это закущенные, ага. более-менее продуктивные стебли дало. Это там, По где три. где, не да. Да? А, Теперь, а, тут, где а там, где обработано, смотрим. Я уже отбирал, отбирал, где один нашел из всей пачки, один только, который не закустился. Ага. И то у него ножка, смотри, какая длинная. Вот где семочка где начало корней вторички mm -hmm. да остальные все смотри сколько продуктивных стеблей от 4 до 7 фактически вот сейчас и корневая делаем при присутствии хозяина и, и корневая и... смотрите и, и, и корневая неплохая корневая везде неплохая но у нас где-то в два раза мощнее корневая все надпись то мы сейчас фотографируем все говорит нехуй подожди я сделаю фотографию